Сила благословения. Я верю в силу благословения. Бог благословляет. Когда Он создал человека, Он все сделал, все создал, говорит, что-то не хватает. Ева нужна. Ага, точно, не хватает ему Евы. Создал Еву. Думает: ну все, отлично, вроде бы все, все есть, руки ездят. Нет. После этого Господь благословил на расширение, на умножение, на владычество. Поэтому первое, что у нас, на что у нас Бог благословляет, чтобы мы умножались, расширялись, двигались куда-то это Его воля. Второе, Бог благословляет на пути. Это прошлая проповедь была, и числа 6 глава. Я хочу почитать, это 23 и 27 стих. Бог сказал, когда они еще шли, Он создал закон, много э, этот закон написано в Библии, Он не мог никак человека сделать совершенным. Люди согрешали, оступались, падали. Но Он сказал своим людям, Божьим людям, священникам, чтобы они благословляли Божий народ. И тогда, Библия говорит, тогда я благословлю их. То есть Бог желает, чтобы я на пути к обетованной земле, на пути к тому, куда я дохожу, к своему счастью, к хорошему семейной жизни, к преуспеванию, на пути уже я был тоже благословен. Потому что важно быть благословенным на пути. Даже если у меня еще ничего нету. Давайте вот я почитаю. «Скажи Арону и сынам его так, благословляйте сынов Израиля, говоря им». Да, благословить тебя, Госпо, Господь, и сохранить тебя. Да, презрит на Тебя Господь светным лицом Своим и помилует Тебя. Да, обратит Господь лице свое на Тебя и даст тебе мир. Так пусть призывает имя Мое, на сынов Израилевых, и я благословлю их. Мне нужна внутренняя сила и благословение, пока я иду э, на пути. Александр, Шумон, пожалуйста, сядьте вот сюда. Сядьте, пожалуйста, сюда, сюда. Быстренько, быстренько, быстренько. Хорошо. Это, это, это часть проповеди. А то там суф, суфлер, суфлер идет, шум оттуда, с правой стороны. Надо, чтобы было внимательно слушали. Поэтому Господь желает дать нам мир до того, как мы получим то, что Он нам обещал. Аминь. Потому что не всегда все приходит сразу. Иногда постепенно на время, но мне нужен мир. Прежде чем я дойду до того состояния, когда я получу благословение от Господа, которое мне Он обещал, я же хочу, чтобы мир на мне был. И поэтому Бог, чтоб, когда приходит, Он всегда благословляет миром, шалом. Мир и шалом. Это Его воля, это Его благословение для нашей. И моя задача пастыря благословлять вас. Благословлять вас. Кому-то 100 гривен а кому-то благословение и мир и шалом. Аминь. Слава Богу. Кому-то чай, а кому-то капучино с макаронами самим. Слава Богу. Итак, сила благословения, сегодняшняя проповедь называ называется «Благословляться в Тебе». Первое, Бог хочет расширить. Второе, хочет благословить на пути. А третье, Бог хочет благословить через Тебя через тебя. И сегодняшняя проповедь об этом. Бытие, 28 глава, 14 стих по 22. «И будет потомство твое, как песок земной, и распространишься к морю и к востоку, к северу и к полудню, и благословляться в тебе и в семени твоем все племена земные. И вот я с тобою сохраню тебя везде, везде. Аминь. Бог сказал, не только я тебя, Авраам, благословлю, и семя твое, но и благословляться вы, тебе, племена земные. То есть Бог не только направил свое благословение на Авраама, или потом на Исаака и на Якова, Он направил свое благословение через них. И я хочу, чтобы сегодня этот луч света, он тоже был правильно направлен в нашей жизни. Потому что мы иногда просим, Боже, благослови меня, открой новые территории, новые горизонты, новые возможности. Но это чаще всего происходит через то, чтобы Бог использовал тебя для других. Вообще благословение не приходит очень редко приходит Бог с неба в виде ангела или там сам тебя и там вдохнул тебя жизнь и благословение. Он это делает в основном через людей, через его детей, через его церковь, через его лидеров, пасторов, священников и так дальше. Благословение на нашу жизнь. Благословение не освобождает нас от каких-то вещей, которые мы, с, мы боремся и все остальное, но Бог желает благословить через нас других людей. Вы мне благословляться другие, в тебе благословляться другие во имя Иисуса Христа. Аминь. Бытие 30 глава, 27-30 стих. Бытие 27-30. И сказал ему Лаван, это э, Иаков, по-моему Иаков. Я пастор один год, поэтому мне можно ошибаться. И сказал ему Лаван: О, если бы я нашел благоволение пред очами твоими, я примечаю, что за тебя Господь благословил меня. Так произошло, что из-за того, что Иаков был славаном Лаван начал преуспевать. И написано, можно следующий стих? 28. И сказал, нажна себе награду от меня, я дам тебе. И сказал Имуяков, ты знаешь, как я служу тебе, и каков стал скот твой при мне. Ибо мало было у тебя до меня, а стало много. Господь благословил тебя с приходом моим. Когда же я буду работать для своего дома? Интересно, что... Бог благословил Лавана через его племянника Иакова. Как хорошо и Господь желает нашей жизни работать с нами, чтобы мы были для других благословением. Не надо так себя вести, быть в такой позиции, что когда ты вышел все, Фух, слава Богу. Аллилуйя. Наконец-то муж ушел на работу. Наконец-то понедельник, эти выходные выдерживаешь. Или, не буду, про, про сестер не буду шутить, это опасно. Мы должны быть благословением друг для друга. Должно быть так. Не уходи, останься. Мне хорошо с тобой, я примечаю, ты есть и как-то и мне хорошо. Аминь. Мы должны быть благословением для других. Благословение всегда распространяется на не только тебе. Если Бог вылит на тебя благословение, сколько тебе надо тарелок борща? Ну раз, ты за раз сколько скушаешь? Вот пять? Ну вы тоже, Рустам Васильевич тоже может за раз нормально покушать. Я, ну, ты не, он прокиснет, ты, не можно, ну сколько ты сможешь. А вот когда ты станешь каналом Божьих благословений для других, то и на стеночках всегда будет то, что тебе нужно. Бог желает благословить через тебя. Через тебя. И на работе, и в семье. И в отношениях, где бы ты ни был, ни был, Божье благословение должно распространяться через тебя. Это Божья воля, чтобы мы были благословением для других. Не просто просили благословения для себя только, а для себя и через меня. Аминь. Это Божья воля, чтобы мы были Божьим каналом, который распространяет Божье благословение. Написано в Библии, благословляющих тебя благословлю. Всегда распространяется благословение через человека, через благословенного человека. Поэтому, когда ты благословенный, иногда будет зависть, иногда тебя будут обвинять, иногда что-то еще будет происходить, но ты благословение не только для себя, а чтобы благословить других. Потому что когда тебя благословляют, и сами они получают благословение. Ты благословляешь пастора? Аминь. Аминь. И благословение на тебя приходит. Проклинаешь? Не буду говорить, что никто не проклинает кого-то. Оно может вернуться. Зачем? Не нужно. Благословляй. Что-то не поменяешь, не понимаешь, отойди в сторону, положи это на полочку. Господь, скажу, не понимает этих вещей. Открой мне, но будь благословением для других. Благословляй. Будь с теми людьми, которые благословенны. Не с теми, которые разрушают твою жизнь, твое отношение, твоё твое христианство и все остальное. Оно разрушит тебя, опустошит тебя, и ты будешь пустой. А Бог желает, чтобы ты был благословенный. Поэтому находись, трись, благословляй тех, кто уже благословенные. Аминь. Слава Господу. Спасибо тебе, Господь. Не воюй, а будь благословенным. Иногда люди воюют с чересчур с теми вещами, с теми вещами, с теми вещами. Просто начни благословлять. Скажи, классно, Посмотри в зеркало, скажи, классная у меня прическа, классно э -э я выгляжу, Начну, благословляю сегодняшний день. Спасибо, Господь, что я э очень флегматичный, поэтому не раздражаюсь. Господь, спасибо тебе, вот классно это у меня получается, но я иногда ленюсь, но ничего, я буду очень стараться, благослови, не нужно постоянно воевать с негативом. Иногда можно, но не нужно постоянно с этим воевать. Иногда нужно зациклиться на хорошем. Не нужно воевать с, плохи, с плохими людьми постоянно. Вот я, этот брат, сестра в церкви, вот то сделали, то не сделали, то еще. Иногда нужно оставить. И начни благословлять. Благословлять. Аминь. Спасибо тебе, Господь. Спасибо тебе. Аллилуйя. Бытие 12.3. И благословлю благословляющих тебя, и злословящих тебя прокляну, и благословляться в тебе все племена земные. Нужно ходить и быть благословенным. Не нужно идти и воевать со всеми. Не нужно Вести себя, как вроде бы у тебя ничего нету, как вроде бы ты даже если чего-то нету, веди себя так, как вроде бы у тебя все есть, как то, вроде бы ты носитель Божьих благословений, как вроде бы ты тот, кто благословляет. Аминь. Ходи с короной небесной. Будь благословением для других. Это важно. Потому что это возводит тебя на путь и ставит тебя на путь благословений. Это ставит тебя, когда ты благословляешь других, когда ты тот человек, который от тебя улыбка появляется на лице, от тебя э, мир на душе, от тебя э, деньги в кармане. Будь благословением для своей семьи. Все мужья доскажут да аминь. аминь. Написано. Сейчас скажу. Матфея девять тридцать шесть Видя 9, тридцать шесть Видя толпы людей. Он сжалился над ними, что они были изнурены и рассеяны, как овцы, не имеющие пастора. Тогда говорит им, ученикам своим, жатвы много, а делателей мало. Итак, молите Господина жатвы, чтобы выслал делателей на жатву свою. Бог желает использовать тебя для расширения Его Царства. И Иисус сказал, молитесь, чтобы Бог выслал делателей, небесные трубы, через которые благословения будут течь на тех людей, которые рассеяны, потеряны, нуждаются и так дальше. Бог, видя эти толпы народа, не, не просто сказал, все, я сейчас по облако сойдет на них. Нет, Он сказал, молитесь, чтобы поднялись эти делатели чтобы Бог поднял тех людей, которые будут благословением в Его планах. Быть благословенным означает быть использованным Богом в Его планах. Бог использовал Авраама, Бог использовал Исаака, Бог использовал Каждого человека, который он использовал, он использовал, чтобы он был благословением для других. Он не просто говорил, давайте поклоняйтесь мне, приносите жертвы, священники, но и будьте благословением для других людей. Поэтому Бог желает, чтобы ты не зациклился только на себе, не подумал только, мне нужно спасение, мне нужно избавление, мне нужно исцеление, но чтобы использовать тебя для Его славы. И знаете, я вот хотел почитать про одного человека, Джон э, Рокфеллер, если знаете, такой нефтяной, нефтяной магнат был в прошлом веке, в начале века в Америке. Я хочу почитать небольшую вырезку из статьи о нем э, на украинской мове. Э, Джон, Джон Рокфеллер колись був найбагачу людины у світі, перший миллиардер у світі. До 25 років він контролював один з найбільших нефтепереробних заводів у США. До 31 року, коли він вже ну, здорожліших став, він став найбільшим нефтепереробним підприємством. У 38 років він контролював 90% нафти, що переробляється в США. До 50 років він став найбагатшою людиною в країні. У молодісті у кожного рішення позиції взаємини були спрямовані на досягнення, досягнення особистої влади і багатства. Але в віці 53, 53 роки він захворів. Все його тіло пронизала боль, він тратив все своє волосся. Повній агонії, єдиний в світі мільярдер, міг купувати все, що хотів, але його раніс перетравлював лише суп та крекери. Колега написав, що він не міг спати, не посміхався, в його ті нічого, нічого не значило. Його особисті висококваліфіковані лікарі передбачали, що він помре протягом року. Царік тягнувся болісно, повільно. Одного ранку, коли він був близький до смерті, він прокинувся із смутним усмідовленням того, що не може забрати з собою в інший світ нічого свого багатства. Людина, яка могла контролювати світ бізнесу, раптово усмідовувала, що не контролює своє власне життя. Він мав вибір, він зателефонував своїм адвокатам, бухгалтерам та менеджерам, оголосив, що хоче спрямувати всі кошти на лікарні, дослідження та благодійність. Він заснував свій фонд. Цей новий напрямок, зрештою, призвів до відкриття пеніциліну, ліків від малярії, туберкульозу, дифтерії. Але, бабуть, найдивовижні частина історії Рокфелера поливає в тому, що в той момент, коли він почав віддавати, частину всього, всього, що заробив, хімічний склад його організму змінився настільки значно, що йому стало краще. Здавалося, що, що він помре в 53, але він дожив до 98 років. Рокфеллер навчився бути вдячним і повернув. Більшу частину свого статку це допомогло йому одужати. Одна річ коли, бути зціленим, і зовсім інша стати самим собою. Перед смертю він записав це у своєму щоденнику: Бог навчив мене, що все належить йому, а я лише виконавець його бажань. З того часу моє життя перетворилося на одне довге щасливе свято. Я був сповнений роботи та розваг і, і перестав турбуватися. І Бог. Був добрый до меня еще дня. Рокфеллер, 1823 кварня. Закинчив життя в 37-м Бог желает, чтобы мы были благословением для других. Можно сказать, ну так он миллиардер, он мог себе позволить. Ты можешь тоже себе позволить. Что ты можешь себе позволить? Спроси у себя, свое сердце. Тебе оно подскажет что ты можешь быть благословением. У меня ничего нету. У тебя есть руки, ноги и уста. Ты можешь молиться за Украину. Молитва важна. Ты можешь встать на свои коленки и помолиться Богу. Пять минут этого будет уже, чтобы благословить Украину. Будь благословением для других. Это важно. Будь благословением в Божьем Царстве. Вот Юля говорила там бумажечку. Это важно. Многие люди страдают. Многие люди не, по, не видят выхода. Им нужно прийти, иногда нужно, как Сашу, я вас вот умоляю, Саша так притянуть за, за уши, посадить. Ну, шутка, да? Иногда нужно приложить усилия, чтобы привлечь кого-то, чтобы помолиться, чтобы быть благословением. Но Бог желает, чтобы мы были такими людьми, чтобы Бог через нас сеял добрые семена в другие жизни. Аминь. Пусть Бог прочистит Божью трубу, чтобы она через меня текла легко. Божье золото, жидкое золото, пусть течет на всех. Пусть люди почувствуют благословение через меня. Начни угождать Ему, чтобы быть благословением для других. Иногда нужно не зависеть от мнения других людей. Не от мнения других людей, потому что мнение других людей посадит тебя. Ты будешь угождать людям, но не угождать Богу, и не будешь, не станешь ты благословением для других, угождая всем вокруг. Аминь. Нужно угождать Господу. Это правильно быть благословенным. Это правильно благословлять других. Не нужно притворяться, что ты в проклятии, у тебя ничего нету, все плохо и все будет плохо, чтобы капелька благословения упала на тебя. У тебя уже есть благословение. Будь благословен для других, аминь. Потому что мы иногда подстраиваемся под чужое мнение, чтобы не казаться благословенным. А нужно быть благословенным и не стесняться этого. У тебя есть. Возможность ходить. Ходи ровно и будь благословенным. Аминь. Аллилуйя. У тебя сезон сейчас благословений. Ходи в сезоне благословений. Аминь. Не нужно говорить, у меня сезон проклятий. Скажи, у меня сезон благословений. Аминь. Слава Господу. Спасибо тебе, Господь. Пусть благословение для других умножится через тебя. И это значит, ты служишь Богу и Его Царству. Вот что значит быть благословенным, когда через тебя Бог что-то творит для других людей. Поэтому Он и сказал, молите, чтобы поднял делателей, служителей. Когда Иисус избрал 12 учеников, Он не избрал патриархов, он избрал служителей, он показал им ноги и говорил: теперь идите и служите. Они стали знамениты, они ходили э, к ним, не, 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 они были поважные, и важные, и поважные. Но они были благословением, потому что благословение значит служить другим, служить семье, служить жене, служить мужу, служить папе, служить маме, служить детям. Это значит отдавать для них, чтобы у тебя было еще больше благодати. Иногда ты не благословенный, потому что не отдаешь, вода не течет, благословение с неба не приходит, потому что оно уже забито у тебя и начинает Начинает потихоньку запах распространяться. Открой, пусть вода течет, пусть не застаивается. Будь благословением. Подари улыбку кому-то во имя Иисуса Христа. Спасибо тебе, Господь. Аллилуйя. Бог хочет делать через тебя. Нужно уже подумать, как другие получат благословение через меня. Что мне нужно сделать? Аллилуйя! Аллилуйя! И написано в Экклезиаста проповедника 9.13, это я не буду долго читать, там написано, видел я человека мудрого, и это был бедный бедняк, который спас целый город. Ты можешь быть благословением для всех, для Днепра, для улицы Калиновой, а может быть благословением для одного человека, для